Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хотел вам рассказать о новой серии каминов Luxfire, портальных биокаминов, которые устанавливаются в порталы из МДФ или из мрамора. Об этом я вам расскажу сейчас поподробнее. Итак, перед вами портальный биокамин Luxfire Olympia 25,5. Что же в нем такого особенного, чем он отличается от встраиваемых глухих биокаминов? Давайте разберем поподробнее. Мы комплектуем такой камин нестандартным топливным блоком Luxfire 400S. Во-первых, он имеет двойную степень защиты, внешний кожух, а основание самого портального биокамина тоже полностью герметично. То есть внизу этого основания еще приваривается специальная металлическая пластина в целях безопасности, чтобы была повышенная надежность и безопасность этого камина при установке в порталы из МДФ. Кроме того, при установке вот такого ложемента из МДФ снизу мы обязательно прикрепляем металлическую пластину. Этот каминный портал изготовлен из МДФ и представлен одним из наших партнеров. Он выполнен в классическом стиле. У нас он называется каминный портал из МДФ Monumentale. Классический стиль, и наш портальный биокамин Luxfire Olympia 25,5 прекрасно к нему подходит. Этот красавчик, портальный биокамин, будет работать в среднем от 3 до 3,5 часов от одной заправки. Также комплектуется этот портал специальным защитным стеклом. Для полноты понимания давайте его развернем. Биокамин достаточно мобильный. Кстати, это придает ему свои плюсы, что можно поставить его в любой части комнаты. Если надоело в одном, поставить можно в другом. Вот это тыльная часть каминного портала. Более подробные характеристики этого портального биокамина Olympia 25,5 можно посмотреть на сайте luxfire.ru. А я говорю вам до свидания. Всего доброго.